Даже самый неспокойный малыш будет быстро засыпать с такой игрушкой. Включаем ночник. Наслаждаемся колыбельной песней. Спят игрушки, спят лошадки, только ты один не спишь. Включаем проектор и следим за мишками на потолке. Месяц уж не раз глядел в окошечко, скоро ли уснет моя крошечка? С помощью пульта дистанционного управления выбираем колыбельную и наслаждаемся. Ты мой мальчик. Лунные поляны. Устанавливаем таймер и готовимся к приятным сновидениям. С помощью крепления игрушку можно повесить на кроватку. С такой игрушкой можно не переживать за сон малыша.